Іноді так нам здається, що ближніх любити простіше, ніж себе, любити їм простіше. Себе ми не завжди любимо так, як любить нас Господь. Що я хочу сказати, Ісус нам дав заповідь, щоб ми любили Бога, любили ближнього свого як самого себе. Як же любити себе? Щоб це не здавалося таким егоїстичним, тому що цей світ нам каже, що треба себе любити, але любити так, мені, мені, мені. Бог хоче, щоб ми себе любили, бо ми дорогоцінність в його очах. Я перейду на російську мову. Конспект на російській. Пророк Исаия написал, э, сказал слова Господа. «Ты драгоценен в очах моих, многоценен, и я возлюбил тебя». Бог напоминает нам, что мы цены в Его глазах. И Он хочет, чтобы э, мы обратили внимание на то, как мы к себе относимся, как мы должны вообще к себе относиться. Говорить о себе только хорошие вещи. Никогда не говорить о себе э, плохих вещей, потому что Библия говорит, что жизнь и смерть во власти языка. И то, что мы о себе говорим, оно к нам э, как бы потом начинает нас отображать. То есть мы всегда должны говорить правильные вещи в свою сторону. Э, всегда нужно себя прощать. Нам просто, ну, иногда бывает проще... Э, простить наших детей окружающих кто нас обидел да но мы иногда так цепляемся э, к своим провинностям где-то оступились где-то мы возможно споткнулись где-то неправильно что-то сделали и мы начинаем себя корить винить э, где-то мы себя грызем но нам нужно отпустить эту вину чтобы мы были свободны в боге Аминь. Также нам нужно научиться не позволять посторонним людям, токсичным людям плохо отзываться о нас. Нужно уметь говорить нет тогда, когда это нарушает наши границы, когда это нарушает наш мир и покой душевный, когда приходят люди и выливают на тебя какую-то кучу грязи, какие-то негативные эмоции, свои переживания. Нам нужно научиться говорить нет этим людям и не воспринимать, ну как бы, э, не брать с больной головы на здоровую и не приносить, ну как бы себя в жертву этим. Э, Может, человек просто высказался, он вылил на, на, на тебя твои эмоции, а ты потом не знаешь, что с этими эмоциями делать. Ты приносишь их домой. Ну как бы, это забирает нашу энергию, это забирает наши ресурсы, время. Э, вместо того, чтобы общаться, любить ближних, давать свою любовь своим родным мы начинаем это все в голове вот обдумывать и это ну как бы крадет нашу радость да это крадет наши да мир и покой да это я хочу сказать что нам нужно еще уметь отделять себя от негативной информации от тех новостей, которые вот, да, нас, ну, то есть нам нужно научиться любить себя настолько, чтобы не принимать негатив в свою сторону, в свою жизнь, в свою семью. Нам нужно научиться отделять, ну, как бы, Устраивает свою жизнь да, так, чтобы, она нас, чтобы информация, которую мы получаем, она нас созидала. Она не была разрушающей, но она нас созидала. Апостол Павел пишет: ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но Питает и греет ее, как Христос, Церковь. Здесь можно сказать, что он обращает наше внимание на то, чтобы мы о себе умели заботиться, заботиться о своем духе, душе и теле. Наше тело – это физическое наше здоровье. Мы как мамы, жены, женщины, мы иногда следим за нашими детьми, мы за ними ухаживаем и за мужьями, и за престарелыми родителями, возможно. Но нам очень сложно иногда заботиться о себе заботиться о своем физическом состоянии. Возможно, где-то переутомились, и мы не можем себе позволить лечь и отдохнуть. И наш организм, он в какой-то определенный момент начинает уже сдавать сбои. Когда поступают такие сигнальчики маленькие, я, я, все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе, и вперед на проломка всем вот этим вот дела переделать, куча домашних дел, и работа, и муж, и дети, и туда, и сюда, и на рынок, и приготовила, к вечеру ты пришел, лег, упал, все, сил нет, и неделю потом отходишь. Это все хорошо, пока мы молодые. Но когда с возрастом немножко где-то мы начинаем уставать раньше, Бывают, конечно, такие моменты, когда у нас есть подъемы, бывают такие, когда мы полны энергии, мы можем много всего сделать. Но бывают такие моменты, когда наш организм, он устает. Ну, это в в силу нашего женского организма, наших гормонов, перестройки организма. И в эти моменты, когда наш организм немножко ослабеет, он утрачивает энергию. Нам очень важно прислушиваться к себе. И если вы немножечко устали, то дайте себе возможность прилечь, отдохнуть, покушать, когда вам хочется. Я просто призываю следить за тем, чтобы вы кушали, следить за тем, чтобы вы водичку пили. Спасибо. Знаешь, как Бог усмотрит. Чтобы сон у нас был полноценный чтобы мы, физическая нагрузка была, потому что наше тело оно нуждается в этой нагрузке. Если вы давно не ходили на свежем воздухе, дышите свежим воздухом, ходите, Потому что мы храм Духа Святого, Аминь. и Дух Божий он живет Аминь. в нас. Да. Мы призваны к тому, чтобы служить. Здорово наше тело, мы можем идти служить своим близким. Аминь. Когда я лежала в больнице, был вот такой период у меня, когда я пренебрегала своим здоровьем. Слава Богу Бог все исправил, научил, показал мне, как себя любить. И вот он мне задает такой вопрос: Юля, а кому нужны твои дети? я задумалась и говорю, мои дети никому не нужны. Они нужны только мне. И если меня не станет, если я буду вот лежать, получается, я буду бременем для моих детей. Потому что они не будут свободны рядом со мной. Они будут вынуждены постоянно приходить ко мне, ухаживать за мной. Вместо того, чтобы мне идти вместе с ними гулять, развлекаться, какие-то мероприятия проходить, просто общаться, я буду бременем для них. Я сказала, Господь, я так не хочу. Я хочу, чтобы э, я не была обузой, поэтому я буду следить за своим здоровьем. Если устала, я лягу полежу. Если я не успела что-то сделать, пусть оно останется не сделанным. Но я сделаю главное. Я буду в, э, каждую свою э, минутку посвящать своим родным и близким. Я буду делать то, что от меня хочет Господь. Пыль, она как лежала, она и будет лежать. Даже если окна не мытые, они все равно после первого дождя они снова будут пыльные. Я не говорю о том, что не нужно убирать свои дома. Это нужно делать. Бог меня учил потихонечку. Одно дело за раз. Помыла печку сегодня утром, вечером можно еще что-то. Не нужно все спешить и сразу сделать. Сделайте главное. Отдохните, успокойтесь, проведите время с Богом. У нас есть душа. Душа — это эмоции, Эмоции ⁇ это сейчас ментальное здоровье, которое очень психологи бьют. Эмоции ⁇ это наши страхи, это наши переживания, это стрессы постоянные. Мы живем сейчас такое время, нелегкое, непростое, когда мы постоянно в напряжении. И мы понимаем, что наши эмоции, да, настроение мамы хорошее, значит, и в семье будет хорошее настроение. Плохое настроение, и все в семье будет плохое настроение, все в уголки позабиваются, как бы, и все такое прочее. Здесь можно, не знаю, может, вы слышали такую вот историю, когда мама деток маленьких, она закрылась на кухне, а детки стоят, стучат, стучат в двери, мама, открой, мама, открой, что ты там делаешь? А мама налила себе чай, взяла шоколадку, кушает и говорит, я делаю вам добрую маму. Поэтому, девочки, если у вас плохое настроение, возможно, вам тоже нужно закрыться где-нибудь в тишине, налить себе чайку, вкусняшек взять и сделать хорошее настроение. Потому что только мы ответственны за наше внутреннее наполнение. Да? Мы ответственны за свое здоровье ментальное, за свое физическое здоровье. Это только наши, в наших силах. Никто не может нам так помочь, как мы. никто не знает нас лучше, чем мы сами. Потому что мы знаем, что нас вдохновляет. Мы знаем, когда мы отдыхаем, когда мы переключаемся. Мы знаем, когда когда нас лучше не трогать, и нам нужно, нужно, побыть наедине. Наедине с Богом, наедине со своими мыслями, с какими-то после какого-то сложного разговора, возможно, нужно что-то переключить в себя. Мне очень сильно помогает переключаться, это когда я иду что-то делать своими руками, и я разговариваю с Богом. Это может быть и посуду помыть, можно и шкафы перебрать в это время, когда нужно куда-то деть вот эти свои эмоции. Эмоции можно направить в какое-нибудь полезное дело, что-то полезное сделать для дома. Либо пойти погулять в это время, не знаю, творчеством заняться. У нас есть у всех какие-то увлечения. Не забывайте о том, что наша душа, она нуждается в том, чтобы мы ее наполняли, чтобы мы не пренебрегали ею. Наша душа, она нуждается в том, чтобы мы видели красиво. Мы девочки. Красивое, оно нас, когда мы смотрим на красивое, нам приятно. Когда мы пьем чай из красивой чашки, нам приятно. Когда мы кушаем эту конфетку, мы читаем Божье Слово, какая-то аромасвечка стоит рядом, мы наполняем свою дух, душу и тело. Мы читаем Библию, мы смотрим красивое, красивую картинку вокруг нас. Это наше наполнение, наше наполнение и дух, который э, всегда должен быть на связи с Богом, с нашим небесным Отцом. Когда мы приходим к Богу, мы молимся Ему, да, мы разговариваем с Ним, мы как э, дочери нашего Отца небесного, мы приходим к Нему как к любимому папочке. Он наш папочка, и мы рассказываем ему все наши тревоги, все наши беспокойства. Мы рассказываем ему то, что нас тревожит, то, что нас, возможно, где-то неправильно с нами поступили, где-то нам неправильно сказали. Мы все это отдаем Богу, а Бог знает, как нас исцелить. Бог знает, как убрать все препятствия. Поэтому я хочу сказать сейчас еще одну вещь. Также нашему духу необходимо общение, общение друг с другом. Когда мы общаемся, пребываем в общении с друг с другом, и мы говорим на темы именно духовные, мы обогащаемся. Мы обогащаемся словесно, мы учимся друг у друга. И эти встречи, они очень важны для каждой из нас. Потому что мы приходим домой, у нас свои заботы, у нас какие-то свои э, тревоги, у нас какие-то свои э, дела. Но когда мы здесь в общении, мы можем задать друг другу какие-то вопросы, мы можем послушать свидетельства, э, мы можем э, подойти у кого-то, спросить что-то, если кому-то что-то не ясно. Кто-то сегодня первый раз пришел на такую встречу, и вам что-то не ясно. Подходите, спрашивайте у сестер. Возможно, вам, э, у вас есть какой-то вопрос такой, который... Вы никогда никому не озвучивали. Не стесняйтесь. Подойдите, спросите. Если вас что-то тревожит, возможно, вам здесь помогут. Еще хочу сказать, что мы служим другим, исходя из того, чем наполнены сами. Потому что мы даем только то, чем наполнены сами. Если в нас ничего нет, мы не можем это дать. Мы можем из себя что-то выжать, но тогда это не поможет ни ближнему, которому мы хотим послужить, ни нам, потому что мы будем опустошенные, мы будем изнеможенные. Поэтому когда мы наполняем свой дух, душу и тело, мы заботимся, мы готовы служить, мы знаем, как радоваться, мы знаем, как привести себя в баланс эмоциональный, вот такой, когда у нас бывают какие-то качели, мы быстро восстанавливаемся, мы можем помочь. Когда мы наполнены духовно, мы наполнены Словом Божьим, мы можем это сказать и послужить тем людям, которые нас окружают, которые вокруг нас. Поэтому... Бог любит нас. Мы любим Бога. И мы должны любить себя. Аминь.